Всем привет, привет, привет Ютьюбу! Солнечный летний Днепропетровск на проводе. Я хочу вам рассказать такую интересную фишку. Вот наверняка же многие не знают. Представьте, вот с помощью этой водоросли, которая доступна всем, потому что это речная озерная тина обычная, которая есть во всех водоемах, в реках, в озерах. И у меня рядом она есть. Я ее достала тоже. В принципе, не то, чтобы достала, она меня сама нашла на даче, в ванной, сама разрослась. Короче говоря, можно очистить воду любой объем воды, не просто очистить, а оживить. Совершенно бесплатно. То есть это дешево и сердито, так скажем. На даче она мне разрослась в ванной. Ванна стоит под открытым небом, потому что выкинуть жалко старую ванну, просто поставили ее на даче. И там завелась сама эта водоросль, как-то попала из озера, потому что, видимо, мы качали насосом воду из озера. И она оживила всю воду в ванной, причем она очень быстро разрастается. Чем меня привлекает эта водоросль? тем, что она очень неприхотливая, она быстро-быстро разрастается после зимы, когда вода тает, то есть зимой, конечно, она погибает вот эта вся ее масса, зеленое, все тело, Потом вода тает, она разлагается и очень быстро возобновляется, опять заполняет всю ванну. Не просто поверхность, как сказать, поверхность воды, а всю толщу воды. Вот, и особенно какая фишка интересная в ней, то, что она не просто очищает, но и оживляет воду. То есть вода очень мягкая, очень приятная, мне очень понравилась вода. Несмотря на гнилостные процессы, которые проходят в этой ванной, моей той, дачной. Все равно вода в ней очень мягкая, вкусная, и мне нравится лично. Там, значит, в ванной лежит такая колдобина деревянная, вот примерно такая. Я не знаю, кто туда положил. То есть бревно, так скажем. Вот примерно настолько оно из воды торчит, вся остальная масса бревна в воде находится и гниет. Потому что это же не какая-то ценная порода дерева, не гниющая. Оно очень даже гниющее, то есть как труха становится, видно по нему, что оно гниет. И несмотря на эти гнилостные процессы, несмотря на то, что под открытым небом стоит эта ванна, и, конечно же, листики какие-то попадают с деревьев, какая-то птичка, птичья какашка, может быть, туда попадает, или еще кто-то, не знаю, эти червячки, там же червячки живут всякие, малюсенькие жучки, они тоже умирают, разлагаются. В общем, несмотря на все это, на все эти процессы разложения, вода мягкая всегда, всегда прозрачнейшая, как слеза младенца, так скажем. Вот. вот это вот меня настолько поразило и удивило, что я решила применить на практике эту штуку. И вместо того, чтобы таскать баклажки с водой в квартиру, покупать и заносить на пятый этаж, я на пятом этаже живу, я решила сделать практичнее, сделать аквариум себе. Просто руки пока еще не дошли купить аквариум. Думаю, аквариум от 15 литров, чтобы можно было часто забирать воду каждый день. Потому что с этой банки ж много не заберешь, она просто будет не успевать обновляться. Вот. Аквариум себе завести, и все, и я обеспечена не просто водой чистой, но и живой. Хотела сказать, предупредить, что когда будете наливать воду из-под крана, нужно же отстоять ее, чтобы хлорка вышла, то что вода-то хлорированная в кране бежит. Поэтому нужно отстоять, чтобы не убить водоросли, ну и хотя бы не подпортить ее. Отстоять ее ну, где-то сутки хотя бы, как минимум. А еще тут живут очень интересные разные микроорганизмы, за которыми интересно наблюдать. Да прямо как аквариум, серьезно. Я просто кайфую. Бывает вот так вот воткнусь и удовольствие такое получаю от созерцания, от того, что я погружаюсь в этот мир гармоничные, интересные. Тут разные малюсенькие жучочки, червячочки. Они все разные, ползают, ну, как бы плавают. Так интересно смотреть. Я прям, знаете, как в детстве, детство у меня просыпается. Я вообще-то в детстве всегда очень любила наблюдать за микромиром. Так что эта штука интересная, очень умиротворяющая действует. Так что природа, матушка, нас Одарила всем необходимым. Есть такой интересный способ. Не просто дешево и сердито, а бесплатно и сердито. Чтобы обеспечить себя и чистой водой, и живой водой. И главное, еще и очистить то есть не просто поддержать жизнь в воде. Если вам нужно именно очистить воду от чего-то, то можете использовать, потому что эти водоросли утилизируют именно утилизируют вредные вещества. Вот. Ну и выделяют, конечно, полезные. Надеюсь, эта информация была кому-то интересна. Всех вас целую, обнимаю, люблю. Пока!